Средней суммы ипотеки хватит на 2 метра элитного жилья в Сочи. Статистика по стране показывает, что в среднем размер кредита на приобретение недвижимости составляет чуть больше 3 миллионов рублей, а в Питере и Москве 6-7 миллионов. При этом стоимость метра элитного жилья в Сочи обогнала даже Москву и колеблется в районе 1,5 миллиона за 100 квадратных сантиметров. Выходит, что обычный россиянин в ипотеку на 20 лет может приобрести квартирку размером с лифтовую кабину с видом на море. Пока таких предложений в элитных домах нет, но агентство «Перспектива 24 Сочи» следит за новостями рынка.